4 сентября после святковых выходных відбулася оперативная нарада. Когда в праздничные дни было несколько аварийных ситуаций. На сегодняшний день есть, по, есть несколько значит, участков, где мы проводим аварийно-восстановительные работы. Значит, на улице Кропоткина порыв на водоводе питьевой воды значит, диаметром 300 мм чугунный водовод. Значит, мы выполнили определенные технические мероприятия в этом районе все с водой. Проводим на сегодняшний день аварийные работы, восстанавливаем трубопровод. Есть порыв на улице Хмельницкого. На сегодняшний момент отключены два жилых дома Хмельницкого, 21 Хмельницкого 24 и магазина ТБ. Сейчас проводим земляные работы. Вчера выполнили подготовительные работы, сейчас проводим земляные работы. Тоже восстанавливаем трубопровод питьевого водоснабжения диаметром 150 чугунный водовод на проезжей части, согласовываем ордер на выполнение земляных работ. В общем-то, выполняем эту работу. Я хочу обратиться к жителям частного сектора. Вчера, значит, около 15.30 вы, вы выяснили такую особенность, когда значит, до улицы Красноармейской, Черняховского частично, значит, и, и, несколько еще улиц там были отключены от питьевого водоснабжения. Аварийная бригада выехала уже в ночное время, значит, оказалось, что местные жители по своим потребностям открыли колодец, залезли в колодец, значит, и сломали запорную арматуру. Нам в ночное время пришлось ее восстанавливать, Поэтому хочу обратиться к жителям частного сектора. Если какая-то необходимость есть, если она связана с какими-то аварийными обстоятельствами, значит, еще раз напоминаю телефон аварийной службы 55114. Звоним диспетчеру водоканала, при необходимости выезжает аварийная бригада, если нужно перекрыть водоснабжение на какое-то время для выполнения работ в частном секторе, мы готовы это сделать значит, предварительно предупредив людей для того, чтобы они набрали воды на этот период и так далее. Самостоятельно никому не рекомендуется, потому что они этим, этими своими действиями подводят, как говорится, не только водоканал, а подводят тех людей, которые являются соседями и проживают в этом, значит, на этом участке города. Поэтому еще раз: 55114 звонить в диспетчерскую службу. На сегодняшний день те э, порывы, которые у нас есть, значит, мы э, устраняем все аварийные бригады, обеспечены техникой, обеспечены ГСМ, обеспечены средствами индивидуальной защиты. Естественно, э, погодные условия тяжелые. Поэтому мы в аварийных своих автомобилях в организовали пункты обогрева для наших работников тут такой тяжелый обеспечили аварийные бригады спецодеждой вот, поэтому пока справляемся с поставленными задачами за выходные праздничные дни устранено порывов на водопроводных сетях города 8 и на магистральных водоводах питьевой воды 4. Значить, замінено запорної арматури 6 єдині, замінено один гідрант пожарний. Значить, устранено затором на каналізаційних сетях 55 п'ять єдиниць. Про стан тепломережі повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Жовтовоцьк тепломережа Олександр Хавренко. Теплосеть зараз прийшла на роботу на двох котлах М-100, 8-й і 9-й станційні номери, напряму на прямій 75, братка. 46 и 47 у нас по западной и по восточной линии подачи теплоносителя. Такая температура у нас была лет 7-8 назад. Поэтому она в принципе на соответствии той средней температуре среднесуточной, которая есть. У нас сейчас на период э, значительное понижение температуры э, работаем в таком э, повышенном усиленном режиме. Э, на, с дежурством на домов круглосуточно. Тех, того персонала, который, возможно, теоретически может быть задействован для устранения возможных аварий. Ну, авария у нас была, к счастью, пока только одна, 1 числа. Это на пересечении улиц Петровского и Ватутина, Петровского 13. Это вот мы провели ремонтные работы э, в доме. Ну, была, была угроза отключения 8 домов в мороз. Но мы, в принципе, наши работники успешно вышли из ситуации. И благодаря, в общем-то, и помощи водоканала тоже нам предоставляли экскаватор ну, в общем-то, работу мы решили. На сегодняшний момент все службы, как я сказал, задействованы на выполнение поставленных задач. В абонентской группе мы организовали, поскольку температура низкая, для тех, кто приходит уплатить значит, горячий чай, могут воспользоваться, у нас сидит там работник, в общем-то, может предоставить по желанию тех, кто будет платить. Но обращаясь к населению, я хотел бы обратить внимание, что поскольку уровень расчета населения, ну, в принципе, он сейчас составляет около 80%, но у нас несколько ниже процент расчета за природный газ, на сегодня он составляет 52%. Мы ожидаем провести зачетную схему по субсидиям чуть больше 5 миллионов, но это будет до, скажем так, до 15 до 20 числа, и у нас есть угроза, что могут быть вопросы по... нестабильности подачі природного газу, поэтому обращаюсь ко всем потребителям, руководителям предприятий, інформацію до ваших работников. Необходимо срочно провести розчети за потреблене до 10 числа. Установленный тариф, вернее розчетний тариф, який наші работники рассчитали, Вчера ми работали, розчетно група то есть служба энергосбыта рассчитала тариф. За декабрь месяц э, размером 13 гривен 58 копеек. Ну, это э, ниже тариф, чем, скажем, по соседним городам. Для информации по жилым домам, которые имеют счетчики тепловой энергии, тариф составляет, скажем... От 7 гривен с копейками до 12,5 гривен. Безопасность обеспечиваем мы, у нас аварийная бригада работает круглосуточно. Надомное дежурство ИТРовского состава. Телефон на камеру. 104, телефон 104, либо 3 28 -02. Вообще телефон ну, все, всем известный 104. Звоните круглосуточно, ответим, приедем, поможем. 4 січня надійшла команда встановити мобільний пункт обігріву на перехресті вулиць Дзержинського та Кропоткіна. Уже палатка встановлена. Але у нас ще є два стаціонари. Це територіальний центр. Ми зараз вирішимо цей питання, і прийомний покой. чтобы в данную палатку не пускали детей, потому что у нас дети ходят как на экскурсии. А вы понимаете, какие туда вот заходят люди. Это могут быть со всякими болезнями. По этому вопросу мы поработали с инстанцией. У нас будет обрабатываться эта палатка. Будет круглосуточное дежурство наших сотрудников и плюс ко всему работники полиции и местной части. Як повідомила начальник СМСЧ 9 нелі Тарасєва, за останні дні надійшло дві людини з діагнозом переохолодження. Один з яких знаходиться з епілепсією на обліку та зараз перебуває в реанімації. І він, собственно живе один роки. Чоловік бода. до алкоголю, але при поступленні без утріблення алкоголю запаха не було. Ну нашли его возле мусорных баков, может, выносил мусор и был эпилептический приступ, и поэтому человек находился немного на земле. Поэтому и кисти, руки, колени, руки немножко, в общем-то, есть было переохлаждение, поступал с температурой 34. Сейчас находится в реанимации, в общем-то, температура нормализовалась, немножко после последствия судорожного синдрома есть еще, и находится на лечении. У нас мы каждый год организуем тоже у себя пункт обогрева, но э, поем людей и чаем, и все, кто обращается к нам, но но есть проблема, у нас там дежурит только персонал, это медсестра, санитарочка и врач, и если они задействованы в э, с пациентами, то мы всегда просим, чтобы у нас дежурил кто-нибудь или из полиции, да, потому что они рассеиваются по отделению, у нас ЭКГ аппараты стоят, это приносит нам свои неудобства, поэтому тоже будем просить. По пункту, который на э, Дзержинского, мы снимаем по два часа медсестер с приема, потому что так полностью человека снять не можем, по два часа они дежурят до 6-7 часов, а потом перекидываем все на неотложную помощь, которая по вызову работает так. То есть это с пунктами обогрева. Так, выходные мы работали полностью в своем режиме, мы не переносим ничего нигде, работаем в режиме обычным по календарю. У нас, могу сказать, что с 31 на 1 у нас никто не родился, а вот с 1 на 2 в час 20 ночи у нас родился мальчик. 3 250, первые роды, маме 20 лет, в общем-то, ребенок родился в удовлетворительном состоянии. А так у нас родилось трое детей, два мальчика и одна девочка. Все физиологические роды, э, дети в удовлетворительном состоянии. В общем-то, все, все нормально. Так что желтоводцы пополняются. Было обращение в основном, в приемный покой были обращения в основном с травмами. Много, вот, до 20 человек, много госпитализировано. 7 человек в травматологическое отделение. И, пожалуй, 5 это точно пойдут на операцию. 6 сейчас решается вопрос, делаются снимки. Смотрят, тоже, тоже возможно, нужно будет оперативное лечение. То есть, достаточно такие серьезные травмы. И поступало четверо от укуса животных. Это продолжается у нас, к сожалению. Вот, мы их не госпитализируем, потому что вакцины мы не имеем. Ее так и нет на рынке Украины. Появился иммуноглобулин. Мы его закупили в конце года, но он используется только в случаях лечения или тяжелых уже укусов. Поэтому мы его так просто не назначаем. Но у нас есть, если вдруг там будет диагностировано у животного заболевания, то тогда мы будем лечить. Ничего за много лет такое не случилось, сверхъестественного. только телесное повреждение, семейные скандалы. И, за, вот, вчера только обратились да, по факту кражи частный предприниматель с магазина, него украли денежные средства и сигареты, там, продукты питания. Был угон автороколы, это были скутера совершен с ну, над этим всем работаем. Ну и все вы знаете, что перед Новым годом у нас было совершенно разбойное нападение на магазин подарки. Нами составлен фоторобот, установлены свидетели. По телевизору мы уже показывали. Кому что-нибудь известно, кто опознает в этом фотороботе человека, прошу сообщить, будем дальше работать над вашей информацией. Хочу проинформировать, что Глазгов успешно закончил годовую программу. Значит, у нас нет задолженности по заработной плате, у нас нет задолженности по налоговым сборам государства на всех уровнях. У нас есть уверенность в том, что мы в 2016 год будем работать стабильно. А теперь значит, вопрос Александр Владимирович, а прежде чем задать вопрос, значит, на кладбищах наших, в Акханале, значит, 24 числа я по поводу совета, от имени Совета ветерана Воздока, значит, пошли отмечать годовщину смерти нашего бывшего директора Казакова, ну, это для всех, чтобы было понятно, в результате, значит, бюст, значит, ворован, значит, старшим, Ефименко, это значит, кавалер ордена славы, Слава. трех степеней, бюст воровный. и там ряд других. Назаренко, первого председателя исполкома или первого мэра, барельеф снят, была вызвана милиция, естественно, значит, пришли оперативно-следственная группа. Я с этими ситуациями такими встречался, но я не знаю, это до чего надо дойти в обществу, Для того щоб на кладбище це все граммі, заступник начальника поліції Олександр Горбунов зазначив, що дана справа розслідується. В місті продовжується покуси людей цих собак. Що собаки не діли? За дікабрь стерилізована двадцять одна, ефтоназірована двоє животних. Ну а так. отлавливать сейчас непосредственно возможности нет, потому что препарат в шприцах, в шприцеметах просто замерзает. Как только будет окошко плюсовое, будем работать в этом направлении. И правильно понял, что все-таки положительная тенденция будет по агрессивным собакам, правильно? Да, да, да. И по питомнику коротко. Ну, Ваши предложения? Пока, пока смотрим место, где это можно организовать. То есть, ну, Ну, в общем, там є нюанси, є. Там, де будуть собаки, правильно? И, да, да, Так, да. так. Зусильний варіант несення служби для недопущення порушення законності та здійснення подіїв. Організовано в колонії нас опалення з одержанням температурного графіка. Ну і приступаємо к новому року для... Нормальний праці. Підрізав... Ні, щіпені, ніяких у нас не, не виникало. Все нормально. Підприєтю план прошлого року, е... роботи у вас? Да, предприятия в установлених планах. Питається виконувати в повному об'ємі. Сегодня с утра, конечно, было из-за того, что понизилась резкая температура, было прохладно от 16 до 20 градусов в разных комнатах. Поддерживаем температурный режим при помощи обогревателей, то есть включаем, то есть догнали уже до нормальной температуры, то есть нормально, комфортно детям. Посещаемость сейчас в детских садиках где-то приблизительно 60%, потому что родители забрали детей на тоже зимние новогодние праздники. Вот, приступаем к обучению 11 числа в школах.